Лёшка, дорогой, хочется сказать тебе капунка или саватика, я уж даже не знаю, что. В общем, находясь в Таиланде, я не могла пропустить это потрясающее событие. Я от всей души хочу поздравить тебя с днем рождения, с юбилеем. Знаю тебя очень давно. И хочу тебе сказать, что ты, конечно, боец. В первую очередь, ты, конечно, невероятно творческая единица на нашей эстраде. Яркая, самобытная, народная, любимая. И я хочу пожелать тебе, чтобы ты не останавливался на достигнутом. Чтобы какие-то вдруг неудачи, которые приходят в твою жизнь, явились для тебя стимулом и явились для тебя возможностью еще больше творить, еще больше двигаться вперед. Просто низкий поклон твоим родителям за воспитание, крепкого богатырского здоровья, чтобы времени хватало на все и на всех. Конечно, безусловно, творческих тебе побед и новых песен. Спасибо тебе большое за «Земля родная». Эта песня стала реально народной. Ну и, конечно, собственно говоря, отметить достойно. Хотя, говорят, 40 лет не отмечают, Лёх. Но знаешь как, я в примет не верю. Вот, поэтому я желаю тебе отметить. И, конечно, хочу сказать тебе, знаешь, на самом деле это твой фан-клуб сделал так, что вот это видео мы сейчас смотрим все. Они у тебя большие молодцы. Лёшка, с днем рождения! Обожаю, восхищаюсь, преклоняюсь и желаю всего самого наилучшего. Прекрасную и добрую песню нашему фестивалю дарят Марина Девятова, Алексей Петрухин, группа «Губерния» и творческий центр Ангелины Шкарупиной «Броско». Ромашек кружева пою венчальную, дали колокола. Вдруг опечалилась и опустив цветы, люблю ли я тебя, спросил с улыбкой ты. Вдруг опечалилась и опустив цветы, люблю ли я тебя, спросил с улыбкой ты. Ромашка белая в ладони спрятана, она с тобою нас давно сосватала. Люблю тебя, ты знай, не думай, не гадай, ромашки белые подружкам ты раздай. Люблю тебя, ты знай, не думай, не гадай, ромашки белые подружкам ты раздай. Ромашку белую, что глаз не отвести. Вот ветром вольным был, да встретил на пути ромашку белую.